встретилось два клиента, 211 Mercedes. Выявили неисправность у нас блока ксенона штатного. Есть аналоги 5450. А вот долгожданный результат. Никак он не мог найти время и причину неисправности фары. Нашли неисправность, то, что был блок, который находится под фарой, заменили. Также делаем регулировочку. Старый блок есть. Вот он, старый блок. Кстати, он сегодня у нас второй уже такой клиент. В наличии блоки обращайтесь.